Аллилуйя. Откройте, пожалуйста, первое послание Петра, 3 глава. Первое послание Петра 3. Мы будем читать с 9 по 13 стихи. С 9 по 13 стихи. С 9 по 13 стихи. Мы хотим проповедовать на теме «Кто любит жизнь». Есть ли кто-нибудь, кто любит жизнь здесь? Слово Божье работает. Не воздавайте злом за зло, или ругательством за ругательство. Напротив, благословляйте, зная, что вы к тому призваны, чтобы наследовать благословение. Ибо кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, тот удерживает язык свой от зла и уста свои от лукавых речей. Уклоняйся от зла и делай добро, ищи мира и стремись к нему, потому что очи Господа обращены к праведным, и уши их молитвы их, и уши его молитвы их. Но лицо Господне против делающих зло, чтобы истребить их землей. Я проповедую на теме «Кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни». Кто любит жизнь. Братья и сестры, жизнь отличается от жизни. Мы все думаем, что мы живем. По крайней мере, мы все стремимся иметь жизнь и жить. Но это, я надеюсь, не будет известием, не будет новостью для вас, если я скажу, что не все, кого вы видите, что ходят и двигаются, действительно живут. Есть что-то более содержательное в жизни, чем просто существовать и ходить на работу, спать, просыпаться и просто ходить по улицам. Жизнь ценнее этого. Жизнь дороже этого. Жизнь богаче, чем этого. Вы знаете, многие люди, которые пытаются жить или думают, что они живут, к сожалению, они не знают, что это такое. Но есть жизнь, качественная жизнь, которая тоже есть в этом мире, который мы можем иметь. Жизнь, когда ты живешь, и у тебя есть покой. Ты живешь, и твоя жизнь наполнена миром, радостью. Твоя жизнь наполнена счастьем. Жизнь, которая полна стремлением и исполненные мечты. Мечты исполняются. Ты живешь полной энергией. Ты хочешь добиваться больше и большего. Ты хочешь радоваться больше и больше. Есть жизнь, которая не просто исполнена само по себе, но жизнь, которая доставляет жизнь другим людям. Жизнь, которая ставит улыбку в чужое лицо. Жизнь, которая веселяет сердце другого человека. Жизнь, которая поднимает. Жизнь, которая утверждает. Жизнь, рядом которой другая жизнь хочет находиться. В этом мире, который вроде бы злое и противоречивое, где полно разочарования и разбитые мечты, также можно иметь жизнь. Когда ты живешь, и ты радуешься жизни. Когда твоя жизнь не является угнетением. Слишком много жизни сегодня является угнетением. Многие люди ходят по миру, и они ждут смерть. Они угнетены, депрессии. Нет улыбки, нет радости, нет повода для веселья. Возможно, вы находитесь в такой ситуации, поэтому я проповедую об этом. Вы можете иметь лучшую жизнь. Вы не должны жить, ваша жизнь не должна быть подобна на жизнь, которая, на уголках, или как говорится, когда тебя колет. Со всех сторон тебя колет. Куда ты не повернешься? Больно. Где бы ты не смотрел? Плохо. Все тебя предают. Но, братья и сестры, Бог. Поэтому и призвал нас, чтобы наша жизнь была настоящая жизнь. Аминь. Мы не просто живем ради того, потому что Бог еще нас не собрал.
Есть слишком много людей, которые живут, потому что некуда деваться больше. Есть. Надо жить, короче. Мы не просто живем поэтому. Мы не просто живем ради того, чтобы жить. Аминь. И даже мы не живем чужую жизнь. Вы знаете, другие люди, есть другие, которые живут только ради того, чтобы просто подражать чью-то жизнь. Или просто зависимые, как паразит, на другую жизнь. Нет, мы хотим иметь настоящую жизнь. И нам повезло, что Бог, верующим повезло, что Бог дает нам книгу жизни. Есть Бог на небе. Мы не от обезьяна, вы видели сенки детей. Нет, есть Бог, который дал жизнь нам, который дает жизнь. Даже если ты думаешь, у тебя нет жизни, ты можешь обратиться к Нему, ты можешь получить настоящую жизнь от Христа. Есть жизнь, которая лучше, чем просто жить, или чем просто существовать. Аминь. Об этом мы будем говорить сегодня. Если кто любит жизнь, любит ли кто-нибудь жизнь тут? А вам мы хотим говорить и проповедовать. 9 стих и 10. Давайте посмотрим. Что нужно делать, чтобы иметь жизнь, достойную жизнь? Жизнь, которая не имеет сожаления. Вы знаете, что может быть такая жизнь? Жизнь без сожаления. Жизнь без, ропота. Просто ты доволен. Просто ты счастлив. Это прекрасно. Я вам скажу. 9 и 10 стих. Не воздавайте злом за зло, или ругательством за ругательство. Напротив, благословляйте, зная, что вы тому призваны, чтобы наследовать благословение. Ибо кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, тот удерживает язык свой от зла и уста свои от лукавых речей. Ибо кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, тот удерживает себя от зла. Братья и сестры, послушайте сюда. Все мы хотим иметь жизнь и видеть добрые дни, но только одни их увидят. Только одни будут иметь добрые жизни, иметь жизнь. Но по-настоящему. Только те люди, которые удерживают себя от зла. И какой первой категории зла, о котором речь идет здесь? 9 стих. Не воздавайте злом за зло. Не воздавайте ругательством за ругательство. Если мы хотим иметь жизнь по-настоящему, слушай, не та жизнь, которой ты живешь, и вроде бы хорошо со стороны, но внутри ты мучаешься. Есть люди, которые вроде бы живут, миллионеры, которые не могут спать по ночам. Они должны использовать как снотворные. Наша жена нашего депутата в прошлый раз свидетельствовала, что она без Бога работала, но не может спать ночью без снотворное. Но сейчас я начала спать, говорит. Вся наша семья начала радоваться. Потому что другое качественная жизнь пришла. Качество жизни отличается от жизни, от других людей. Библия говорит, те, которые хотят иметь такую жизнь, именно жизнь покоя, без сожаления, жизнь радости и полноты, им нельзя что такое, какие вещи делать. Есть 3 пункта, которые я пройду. Им нельзя кое-какие вещи делать. Во-первых, 9 стих, им нельзя воздавать злом за зло. Если ты хочешь видеть жизнь, тебе нельзя, просто запрещено. Ага, я понял. Вот почему я не хочу пойти в эту церковь. Они хотят меня превратиться в слабок. Я сильный, я крепкий. Я могу постоять за себя. Я уже сказал раньше, только слабые люди ходят в церковь. Вы видите, как это не воздавать зло, когда весь мир полный зло. Выслушай до конца. Бог имеет кое-что сказать тебе. Написано. Если ты хочешь иметь жизнь, ты можешь выбрать, конечно, тебе другую жизнь. Ты можешь сказать, нет, я буду стоять за себя, я буду давать зло за злом. Хорошо.
No zato nie meštaj nas a jaši жизни. Не мечтай о спокойной жизни. Не мечтай о жизни наслаждения, жизни, которая полна успехов и наслаждения. Знаете, почему нельзя воздавать зло за зло, злом за зло и ругательством за ругательство? Библия говорит, потому что мы хотим иметь жизнь. Почему это плохо? Потому что если ты воздаешь ругательством за ругательство, злом за зло, слушай, что будет. У тебя никогда не прекратится зло. Допустим, кто-то тебя ударил, и ты хочешь отдать ему обратно, что как это так? Ты мне дал по щеку, я тебе отдам обратно. Ты получишь, потому что ты отдал обратно, умножить на 10 или на 20. Продолжится драки. Потому что ты не можешь остановить или прекратить зло тем, что ты отдаешь злом добро, злом зло. Вы понимаете меня? Если ты хочешь, допустим, бизнесмен говорит, я бизнесмен, я торгуюсь, и меня грабят, меня обманывают. Ага, вы думаете, что вы хитрые. Вы обманываете меня, у меня воруют. Я тоже буду воровать у других людей. Какая разница? У меня крадут, и я тоже краду у других людей. Кто-то так говорит. Вы знаете, очень много людей так мыслят. Знаешь, что будет? Этим самым ты не решишь вопрос о краже в твоем бизнесе. То, что ты крадешь у других, или у тех же самых, которые у тебя крадут, это только усугубить эту ситуацию в твоей жизни. То есть, только больше буду красть у тебя. Только больше буду красть. Поэтому Бог говорит, что не воздавайте злом за зло. Потому что когда вы воздаете одним злом за другое зло, вы просто этим самым умножаете того же зла в вашей жизни. Почему мы думаем о том, чтобы отомстить? Почему мы думаем о том, чтобы воздавать злом за зло? Потому что нам больно. Мы хотим отомстить. Мы хотим, стоять за себя. Но слушай, пойми, тем больше ты отдаешь злом за зло, тем больше ты стоишь за себя таким образом, тем больше больно тебе станет. Тем хуже тебе станет. Тем больше этого зла, от которого ты хочешь избежаться, умножишься в твоей жизни. Поэтому, если ты воздаешь злом за зло, и зло умножается в твоей жизни, то согласится со мной, что это уже не жизнь, радостная жизнь. Это уже не жизнь счастливая жизнь. Это уже не жизнь полна счастья. Потому что у тебя какое-то несчастье будет, зло какое-то происходит постоянно. И это из-за чего? Из-за того, что ты мстишь. Из-за того, что ты отдаешь зло за зло. Ты этим самым размножаешь то же самое зло в твоей жизни. Что же тогда мне делать? Делай, как Иисус сказал. Благословляй, прощай. Просто отдай Богу. Бог говорит, не отношения. Аминь. Я знаю, я расскажу вам какую-то историю. Много у меня было таких ситуаций. Когда женщины мне рассказывали, как пастор в офис. Допустим, возьму одну из такой историй. Я даже не знал, как зовут. Но их много таких историй. Девушка, допустим, которая молодая девушка, безвинная девушка, встречается с парнем. 18 лет ей или 19 лет. Встречались 4-5 лет. Когда ей уже 22 или 23, он бросает ее. Вы знаете, как больно, да? Это действительно больно. И девушка принимает решение. Ага, мужчины плохие, они все такие, не важно. Они все такие, и я отомщу. Я отомщу им. И знаете, я уже слышал много таких историй. И девушка говорит, я отомщу. Я просто отомщу. Как это он мог меня обмануть? Он так мне говорит, что я лучше, все. Он любит меня. Теперь уже дату, может быть, дату свадьбы уже даже назначена. Родители уже познакомились. Все. И в тот же самый день, или в то же самое время он встречается с другой девушкой и женится на другую. И девушка принимает решение. Вы знаете, какое решение она принимает? Я отомщу всем мужчинам. И вы знаете, что она начинает делать?
Я начинаю встречаться со многими мужчинами. И она начинает встречаться с ними действительно. А потом, чтобы их тоже кинуть. И начинает кидать женщин, мужчин. Встречается с ними, говорит, я тебя люблю, тебя люблю. А потом кидает их, чтобы они мучились. Слушай, этим самым она действительно отдает злом за то зло, которое ей делали. Но вы знаете, как это все заканчивается? Да, конечно, вначале тебе кажется, что да, я отомстила, как хорошо. Ну, пускай они теперь мучаются. Может быть, да, они ему будут мучиться. Но потом это вернется к тебе еще умноженном варианте. И такие женщины приходят ко мне иногда и говорят, я уже не хочу жить. Что случилось? Потому что раньше сначала удовлетворение какое-то идет. А потом это приходит обратно к ним, что они же используют себя. Они же опустошение же приходит. Опустошение приходит, и ты отдаешь часть твоей жизни. И нету это меда жизни уже. Нету того, что делает жизнь счастливым. То есть уже нету, то есть расстройство приходит в жизнь. Опустошение приходит на душу. И такие женщины, они начинают колоться, может быть. Это, и некоторые начинают пить. Некоторые станут проститутками, некоторые нет. Но некоторые вообще совершают жизнь самоубийством. Есть такие варианты. Или, допустим, папа, который изнасиловали дочку. Он рассказывает. Моя дочь еще 13 лет. И какие-то негодяи изнасиловали ее 13 лет. Я не прощу. И вы знаете, что он делает? Он берет ружье и идет и расстреливает этих, которые изнасиловали дочку. Он отдал злом за зло. И он доволен. А вы знаете, как эта история заканчивается? Его милиция поймает. Так? И его посаживают в тюрьму, и ему дают пожизненное заключение. Уже эта же дочка лишилась отца. Жена лишилась мужа. Семья распалась. Оплата за месть. Разве это жизнь за камерой пожизненно? Это уже никакая не жизнь. И только ему, и дочке, и жене, и так далее. И девушка 18-летняя, кого бросили, то решила отомстить. Отдали злом за злом. И мужчина, кого дочку изнасиловали, да, они правы. Они правы, им делали больно. Они правы. Но они правы по-человечески. Им надо было ждать от Бога отмщения. Они правы, им делали больно. Они правы. Но они правы по-человечески. Им надо было ждать от Бога отмщения. Но они брали суд на свои руки. И это невозможно, чтобы ты пошел против Слова Божьего, и чтобы ты не имел последствия от этого. То есть Слово Божье работает. Знаете, если ты не знаешь, почему у тебя такая ситуация в жизни, это потому что ты не можешь избежать Слова Божьего. Допустим, другой молодой человек, ему рассказывали, что его отца убили. Мафии. Друзья отца его убили, потому что они хотели завладеть его имуществом. Бизнес делали вместе. И он говорит, я вырасту и расправлюсь с этими убийцами моего папа. И действительно он вырос. Он стал сильным. И у него была возможность убить, и убить красиво убийцев своего папа. Вы знаете что? Ему удалось. Он вырос. Когда ему исполнилось 26 лет, он пошел и убил
Причем незаметно, и никто это не знал. Он отдал злом тому зло, которое причинили его семью. И он убил этих убийцев отца своего. Вы знаете что? Никто не заметил. Никто не заметил. Никто не знал. Но он остался жить без жизни. У него что-то следовало за ним всю жизнь. Он дошел до такого, что он не мог уже выйти из дома. Он думал, что кто-то следует за ним. Душу и кровь людей, кого он убил, следовало за ним. Он упал в такую депрессию, что десятилетия он даже не мог видеть улицу. Он потерял жизнь. Это в высоком плане. Но злом за зло не обогащает жизнь. Злом за зло лишает человека жизни. Вот почему написано, тот, кто хочет, слышит меня, иметь жизнь и видеть добрые дни, он принимает первое решение для себя. Господь, все, это решенный вопрос. Никогда ни Адам и не буду давать зло за зло. Кто-нибудь читал газеты? И то, что пишут о нас, обо мне, газета, плохие статьи. Поднимите свои руки. Вы читали. Как вы думаете, по-человечески, что можно было делать этим людям? Я даю им в руки Божьи. Но, если честно, внутри себя, я не испытывал к ним ненависть. Я не испытывал. Они заслужили ненависть. Они заслужили зло. Значит, один из нашей церкви подошел ко мне, он говорит, что когда я был в миру, я самолеты брал, ну, когда пассажиры там сидят, наложником брал, самолеты брал и ушел. Он говорит, теперь это возвращается ко мне, когда я вижу, что они делают против нас. Хочется что-нибудь делать, просто чтобы сказать, опусти эти людей. Я говорю, не, успокойся. Нам не надо это делать. Бог сам воздаст за себя. Богу отмщение. Аминь. Now, почему это нам не нужно? Я не испытывал к ним, если мне даже больно, я иду к Богу. Это последний вариант. Господь, тебе, твое мое отмщение, сделай что-нибудь. Но не я сам своими руками. Потому что если это сделаю, я этим самым открываю дверь для зла своей же собственной жизни. Но я хочу оградить свою жизнь, обезопасить свою судьбу. Поэтому я не буду это делать, потому что я знаю Слово Божие. Кто хочет видеть добрые дни и иметь жизнь, вот дает злом за зло. Здесь? Это всего лишь первый пункт. Допустим, посмотрите на этих людей, которые, знаете, это есть закон мафии, миру. Те, которые в бригаде, они приходят, они бьют тебя, говорят, ой, мы крутые, приходят. Хорошо, крутые. Приходят, ты мне должен $10, я тебя вывожу в лес. Бьет, или разбирательство, или как они называют это. Разборки, мы устроим разборки. Слушай, в результате они сами окажутся в проигрыше. Потому что их принцип работы, их принцип жития, жизни, это воздавать злом за зло. Обязательно. Они так живут в этих бригадах, вы знаете, в этой мафии, в этой рэкете и так далее. Они в основном так и живут. На месть. Это их закон. Злом за зло. Поэтому у них нету, если детально смотреть, у них нету жизни по-настоящему. Смотрите, любого бандита, любого ракетира, любого, на какой бы Мерседесе он не ездил. Неважно, сколько бы охраны у него не было, это из-за того, что нету жизни по-настоящему. Жизнь, о которой я говорю, который Бог говорит, что кто хочет иметь жизнь, это жизнь покоя. А у этих людей и только потому, что они живут и отдают злом за зло, у них не будет покоя. Я могу, не то что спорить с вами, я могу, слушай, я могу это вам доказать любым способом.
ищите любого, вы не найдете счастливого бандита или ракетира. Невозможно. Потому что они будут ходить и жить в страхе постоянно. Страх будет, потому что они вот так, они отдали зло. Ты уже разрушил себе жизнь, короче, получается. То есть, они будут жить и страхом. А если человек уже живет, у него нет мира, у него страх, то слушай, какая тогда уже жизнь? Кто из вас знает, что такое страх? Патологический страх, это ужасная вещь. Не дай Бог, просто. Ты не можешь спать, не то, что спать. Дети у тебя гуляют, ты даже не замешает их. Улица, допустим, нам всем нравится выходить на свежий воздух. Но когда патологический страх у людей, ой, Боже мой, не дай Бог. Даже выйти на улицу тебе страшно. Это уже не жизнь. Вроде бы живет, да? Но крутизна такая. Посмотри, сколько он денег, это самое, использует, сколько у него машин, сколько у него авторитет, имя. Но на самом деле, как копается в глубину, что ты увидишь, что человек несчастный. И из-за чего? Очень просто. Кто хочет иметь жизнь и видеть добрые дни, да жить по Слову Божьему. Не воздает злом за зло. Кто-нибудь здесь, да? Давайте мы подтвердим это самое. Кто из вас был раньше в банде или в рэкете, или вы знаете, о чем я говорю? Вы крутились в этой сфере, с этими людьми. Кто может из вас прийти сюда свидетельствовать? Расскажите нам, что я говорю. Вы знаете глубину жизни людей, которые крутились, которые мы называем здесь крути. И, может быть, вы сами были одни из них, но внутри вы носили либо гранату, либо нож, либо пистолет. Потому что не была жизнь. Есть ли кто-нибудь? Иди сюда, да, иди сюда. Здесь, я. Пастор правильно говорит, что если человек воздает зло, ему обратно возвращается зло. Знаете, если каждый человек, даже какой бы он ни говорил, как бы даже ни показывали фильмы красивые о мафии, о этих автоматах, они поэтому и боятся, поэтому страх они берут больше автоматов. У них больше происходит именно этих ситуаций, и это страх в его жизни. Да, я был в группировке, и поначалу, знаете, никакого страха не бывает. Как бывшие, много спортсменов бывших, в начале 90-х годов, когда начинался этот рэкет, все шли туда, была иллюзия зарабатывания денег, все думали, что этим же путем будет хорошо, но никто никогда не думал и не видел последствий этого всего. Если не думали, что они этим же, даже говорит, простого человека, рабочего мы не трогаем, мы же трогаем бизнесмена, он же тоже неправильным путем, и друг за друга, зло за злом. Бизнесмен обманывает, бандит приходит, забирает, и бандиту приходит же страх. Он вывозит человека, как пастор говорит, в лес, да, он тут его побил, тут забрал эти деньги, и на следующий день он думает, пока заберет его милиция. Он боится выйти из квартиры, он боится выйти на улицу. Он не видит, знаете, говорит, не вижу света белого. Он не видит, что деревья цветут, что есть. В моей жизни, знаете, то же самое, как началось это все, ничего не было. Но потом приходит страх. И был один случай, такой расскажу, мы выезжали в другой город и приехали тоже на разборки. Знаете, и видели же тоже ребята, они неправильно поступили, такие же самые, предали своих друзей. Они видели, когда, говорит, его близкий друг, и он видел, и он не помогал ему, он его предал, его били, избивали, и пытали его же друзья. И тут приезжаем мы и тоже видим. И как сейчас я понимаю, что это Бог показал эту ситуацию, и что Он открыл. Видя это все, что эти люди, они испытывали тоже хорошо, то же самое были на таком же месте, как и я сейчас приехал, уже бить. Но они уже увидели, что пришли уже на них, и они были в страхе. Они уже на второй день, они сказали, что они ничего не хотят в жизни, лишь бы только жить в спокойствии, лишь бы только жить без страха. Выходить спокойно на улицу, ему уже не надо были ни деньги, ему не надо были уже ни авторитеты, ни кого-то слово или какое-то имя. Да, в жизни я ходил, у меня не было пистолета, но у меня был всегда нож в кармане. Я всегда ходил, я бывший спортсмен, и когда ходил, вы знаете, переходя дорогу, когда я доходил до дороги, я останавливался, пока не проезжают все автомобили. Я не рисковал, я думал, что если будет ехать, это на меня какое-то покушение или что-то.
Знаете, и люди, когда видят группировки, они думают, что крутые. Ну, знаете, просто сейчас мне сердце болит за этих ребят. И за это все. Когда они заходят, и есть, говорится, дьявол, да, мы знаем это, и он их просто забирает. Это страх находит. Этих людей просто жалко. Они, может, этим хотят показать, что этого нету. Но как каждого человека ты посмотришь в глаза, и у него есть страх. У меня множество, буквально 90% таких знакомых людей, которые сейчас спились, стали наркоманами, и которые сейчас закончили жизнь самоубийством. В 25-23 года их уже нет в живых. И сам действительно был у меня в кармане нож, и когда заходил в подъезд, и когда темно, я заходил с ножом в руках, потому что я думал, что может кто-то в темноте или что-то мне сделает. Это был страх. Ну, на лице, и никто не видел, что это было. Это не было, конечно, жизнью, это было нет. Но когда, слава Богу, когда уже пришел в церковь, и когда принял Иисуса в свое сердце, Иисус освободил от этого страха. Знаете, можно свободно ходить, можно спокойно жить, можно хорошо ходить, не думая ни о чем. И даже если ты не думаешь, что ты сидишь дома, и что за тобой приедет милиция, или кто-то тебе всунет нож, или кто-то может что-то причинить тебе зло. Потому что, говорит, ты не воздаешь зло за зло. Вы знаете, действительно, когда человек живет независимо, как бы, да, от Божьего закона, это не приносит счастья, это не приносит удовлетворения. Я рад, что такие ребята, как тебя зовут? Как Костя, как Юра, приходят в церковь. Что это дает, когда человек все равно попадет в тюрьму? Утром у нас был один, который 10 лет, по-моему, сидел. Рассказал из-за того, что он отдает зло за зло. Это невыгодно. Все равно ты проиграешь. Спасибо. Живи с Богом, укрепись Словом Божьим. И спасай других тоже, подобные такие ребята. Приводи их к Богу и рассказывай, как Бог твою жизнь изменил. Спасибо. Зло порождает зло. Конечно, это нелегко. Очень часто мы думаем, как это так? Мне ударят по одной щеке, и я должен дать другую. Боже мой, не дай Бог в жизни. Ты что, я не могу. Хорошо. И тогда дай обратно, то есть ты можешь кого-то ударить обратно, но зато ты получишь уже 10 таких ударов. Уже не только один удар будет потом. То есть, вы знаете, Бог прав во всей ситуации. Всякой ситуации Бог прав. Аминь. Бог прав. Откройте, пожалуйста, к Римлянам 12. Римлянам 12. 17 стиха по 20 стихи. 17 по 20 стихи. Я думаю, что то, что ребята рассказывали, это не одни такие, единственные такие. Мы все прикоснулись по жизни, по своей жизни с этими ситуациями. Я не знаю, этот закон уже сработал в жизни всех нас. Аминь. Может быть по-малому, может быть меньше размера и так далее, но это факт. Истина Слова Божьего стоит. 12 глава, откройте 17 по 20 стихи. Что Бог говорит нам об этом? Никому не воздавайте злом за зло, но пекитесь о добром перед всеми людьми. Братья и сестры, пекитесь о добром перед всеми людьми. Даже если они делают нам пакости, плохо, конечно, ты имеешь право защищать себя, но не воздавая злом за зло. Ты имеешь право, уберечь себя и свою семью, но таким образом не то для того, чтобы мстить, отомстить и давать злом за злом. Отдай Богу твое мщение. Пускай Бог отомстит за тебя. Аминь. И он это сделает лучше, чем ты сможешь это делать когда-нибудь. Посмотрим, что здесь написано. 17 стих еще раз. Никому не воздавайте злом за зло, но пекитесь о добром перед всеми людьми. Пекитесь о добром перед всеми людьми. Даже перед
ni na vida shi nas. Naje pere teme katore tele nam plocha. Was mnaite stik. Если возможно с вашей стороны, будьте в мире со всеми людьми. Зачем нам надо быть в мире со всеми людьми? Потому что если я возбуждаю конфликт у кого-то, дьявол обязательно кого-то пошлет ко мне, то сделает тот же конфликт в моей жизни. То принесет и причинет мне такие же неприятности, которые я принес кому-то другому. Да? Вот почему Бог говорит, с твоей стороны старайся делать все, что можешь, чтобы быть в мире со всеми людьми. Сделай все, чтобы быть в мире со всеми. Такитесь о добром, обо всем. 19 стих. Не мстите за себя, возлюбленные, но дайте место гневу Божию, ибо написано, мне отмщение, я воздам, говорит Господь. Итак, если враг твой голоден, накорми его. Видите? До этого даже Иисус уже дошел. И Бог уже дошел до того, что не просто не воздать этому человеку злом за зло, но накорми его. Если жаждет, напой его. Ибо делая это, ты соберешь ему на голову горящие угля. Давайте я вам объясню, что тут. Если человек делает тебя плохо, принцип Божий такой. Я раньше не знал этот принцип. Я знал это слово, и я никому никогда не воздавал злом за зло. Но это тебе только убережет от зла. И ты сможешь жить спокойную жизнь. Но это еще не даст Богу место делать, отомстить за тебя. Если ты действительно хочешь, слушайте внимательно сейчас, чтобы жить жизнь, во-первых, ты не должен отдать злом за зло. Но если ты хочешь, чтобы Бог за тебя отомстился, это совсем другое. Слушайте, тогда тебе придется делать именно этот 19 стих. Написано, не мстите за себя. Но если я не хочу мстить за себя, но я хочу, чтобы Бог за меня отомстил. Что я делаю? Допустим, кто-то мне пришел и украл мои деньги, допустим. Или, что-то такое, украл мою квартиру, или бил меня. Я мог бы сказать, хорошо, я тебя не ударю обратно, или я не заявлю в милицию, пускай Бог разберется с тобой. Этим самым Бог не обязан что-то делать. Хотя у меня не будет зло, потому что я не отдал злом за зло. Но если я хочу, чтобы Бог обязательно отомстил ему, что я делаю? Я иду к Богу, благодарю Бога за него, он украл мои вещи, он побил меня, Господь благослови его. Именем Иисуса, ты составляй себе это дело, может быть, но все равно это делай. Господь благослови его, пускай его глаза откроются. Господь благослови его, подними его и так далее. И идешь и дальше, и приносишь что-нибудь ему. Благословишь его. Просто сделай ему добро. Как только что это ты сделаешь, слушайте сюда внимательно, очень важно. Как только что ты начинаешь давать ему добром за этого зла, тут же высвобождается Божье отмщение на него. Это то, что написано здесь. Давайте прочтем это еще раз. 19 стих. Не мстите за себя. Бог говорит, что не делай этого, возлюбленные, но дайте место гневу Божию. Слушайте, стоп. Каким образом дать место гневу Божьему? Допустим, кто-то может прийти, иди сюда, брат. Допустим, он мне ударил, так? Скажем сюда. Щеку, левую щеку. Ага. Я могу ему отдать обратно, но я знаю, что если я отдам ему обратно, то это значит, я даю злом за зло. Значит, зло умножится в моей жизни. Я это не делаю. Я могу сказать, Господь, возмести за меня, пускай ты реши эту проблему, накажи его и так далее. Если мы это скажем, если я скажу, Господь, накажи его, разруши его жизнь, вы знаете, что будет? Бог не отвечает на такую молитву. Ничего не будет. Но если написано, дай место страху Божьему, гневу Божьему, что я делаю? Вместо, чтобы дать ему обратно, я даю ему вторую щеку.
Право. Это значит, я делаю шаг назад. Когда я делаю шаг назад, это то, что Иисус сказал. Дай ему вторую. Когда я даю ему вторую, это значит, я даю место. Я отошел. Когда он опять дает мне, я отошел. И в это время Бог приходит. Что это значит? Вроде бы, когда ты благословляешь проклинающий и злословишь тебя, вроде бы действительно этим самым он тебя дает на вторую щеку уже. Щечку. Это первую было, теперь еще вторую. Как это он меня ограбил, теперь я молюсь еще за него. Это то же самое, что он вторую щечку тебе дает. Слушай, только таким образом ты уступаешь назад. И ты даешь место гневу Божьему. Каким образом Бог говорит, отдать, давайте подтверждение это найдем. Каким образом мы можем дать место гневу Божьему? 19 стих. Не мстить за себя, это первый пункт. Дайте место гневу Божьему. Каким образом? 19 стих, вторая часть. Ибо написано, мне отмщение я воздам. Итак, 20 стих. Каким образом мы можем отдать место гневу Божьему, чтобы его отмщение пришло на этого человека? Итак, если враг твой голоден, накорми его. Вот ответ. Как дать место отмщения Господу? Как дать место гневу Божьему? Если он мой враг, он мне делает пакости, не обижайся на него. Говорит, конечно, тебе обидно, конечно, тебе плохо, но перешагнешь себя. Благослови его. Я благословляю тебя. Пускай Бог тебя благословит. Господь, я разрушаю всякие дела дьявола на его жизнь. Пускай его глаза откроются. Пускай Евангелие придет. Просто благослови его. Пускай он Божий еще имеет, чем он имеет сейчас. Ты думаешь, как это я могу молиться таким образом? Я не хочу, мне не хочется. Конечно, не хочется. Но сделай это все равно. И еще принеси ему что-нибудь, если у тебя есть возможность. Дай ему. Если враг твой голодный, накорми. Если он нуждается в чем-то, дай ему на поздравление. Поздравь его на день рождения. Что-нибудь сделай. Этим самым посмотришь, что потом будет. Посмотрите, что потом будет. 20 стих. Если враг твой голоден, накорми его. Если жаждет, напой его. Ибо делая это, ты соберешь ему на голову горящее уголья. Только когда ты это делаешь, только тогда приходит на его голову горящее уголье. А когда ты делаешь наоборот, о Господь, накажи его, убери его, убей его, разрушай его жизнь. Бог, это не дьявол, это дьяволу можно так молиться, но не Богу. Амин. Это дьяволу можно так молиться, но не Богу. Но Богу нужно молиться по-другому. Нужно благословлять. Проклинающий тебя. Нужно делать добро, ненавидящий тебя. Нужно именно наоборот. Надо только положительно, потому что Бог есть Бог, хороший Бог. Бог есть добро. И когда ты начинаешь воздавать добром за зло, это противодействие делаешь. Но потому что от него исходило это зла. Это зла начинается как горящие угля возвращаться к нему на голову. Вы понимаете меня, да? Это не хорошее, конечно. Я бы не хотел говорить о таких вещах. Но иногда нам так больно, что нам хочется, чтобы Бог отмстил за нас. Но Он говорит, что мое отмщение, Он хочет отомстить за нас. Он хочет. Но Он дает нам принципы и пункты, как ему это делать, какие ситуации, что мы должны делать, чтобы ожидать от него отмщения. Только если мы так поступаем, Он сможет отомстить за нас. Он не говорит, если твой враг голоден, собери у него последнего хлеба. Он не говорит, что если он, что-то такое, сделай еще больше капу. Нет, мы не делаем зло. Мы делаем добро. И его зло, которое он делает, возвращается к нему. Этим самым Бог воздает ему. Отмстит за меня таким образом. Непонятно, нет? То есть ты делаешь наоборот твоему чувству, то, что ты хотел. Библия говорит, что дух противится плоти. Да, если твоей плоти хочется ругаться и драться, именно тогда, потому что это значит, это то, что плоть хочет. Значит, дух как раз, Бог хочет противоположное как раз.
Значит, в это время как раз ты должен не это делать, не проклинать, не драться, а благословлять наоборот. Аминь. И когда ты благословляешь, тогда зло их приходит в их жизнь. Короче, это так оно работает. Хорошо? Если вы хотите, чтобы действительно Бог отомстил за вас, вот так оно работает. Поэтому не беспокойся, что, как это не воздать зло за злом. Как это не воздать злом за зло. Я не могу, он мне сделал плохо. Благослови его. Накорми его. И Бог знает, как отомстить ему. Вы поняли меня? А ты скажешь, а если он не примет у меня хлеба или воду? Самое главное, сделай это в твоем сердце. Аминь? Сделай это в твоем сердце. Когда Бог видит, что ты это сделал в твоем сердце, это сделал в твоем сердце, тогда у него есть полномочия теперь, право отомстить за тебя. Это первое, то, что нужно делать, если мы хотим иметь добрую жизнь, иметь жизнь, и видеть жизнь, и видеть добрые дни в жизни. Если мы хотим иметь жизнь, настоящую жизнь, ты всегда будешь в покое. Ты им ничего не делал. Ты никому ничего не делал. Ты благословляешь все. Тебе возвращается благословение. Но к ним возвращается зло. Ты живешь в покое. И твоя жизнь является таким образом качественной жизнью. Ты не носишь другое бремя. Бремя другого человека на себе таким образом. Нет, ты живешь в мире в покое. Еще два пункта. Чтобы иметь, кто хочет иметь, кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни. Еще два пункта, что нужно делать. Но время мне не позволяет. Я это закончу в следующем воскресенье. Давайте преклоним нашу голову к Богу. Я хочу, чтобы вы вспомнили те, которые обижали вас, делали вам зло, и просто простили их. Чтобы вы не только простили, но молились за них, благословили их. И сказали, Господь, я больше не хочу воздавать злом за зло. Я не хочу злом воздать. Я не хочу ругательством за ругательство. Я благословляю их. Я благословляю. Я благословляю. Я прошу Тебя, яви Твою славу над этим человеком. Я прошу Тебя, Господь, исправь этого человека. Именем Иисуса. Пускай Твой свет придет в жизнь этого человека. Пускай Твое откровение придет в жизнь этого человека. Именем Иисуса. Пускай богатство Твое придет в эту жизнь этих людей. Во имя Иисуса Христа. Аминь.